мама говорила, я родилась с проклятием бесстрашия. Папа Джей, твои друзья пришли. Убери руку, если не хочешь, чтобы ее сломали. Давай, я сказала. Хочу, чтобы все платье было в крови. Ну же. Судьба могла загнать меня в тупик, но я прошла этот путь любимой с Кларис и нашей подругой Барбарой Джин. Гляньте, какие вы красотки, аж сияете. Прям как Supremes. Ну, девочки, ешьте сколько влезет. Мы все так же хороши, как и раньше. Верно? Давайте. Я сегодня новости слышала. Мир сошел с ума, девчонки. Без друг друга мы бы поверили, что говорил о нас мир. Разбитые души, горячие головы, дурные знаки. Думаешь, ты Адама не заслуживаешь? Так возьмешь мою руку, но любовь нас склеила. Я думаю, если ты выйдешь замуж, то только за меня. Ох, это все, что мне нужно. Я должна была родиться бесстрашной, но это оказалось враньем. Все будет хорошо. Судьба, казалось, издевалась над Барбарой Джин почти всю ее жизнь. Хватит меня осуждать. Ох, это все, что мне нужно. А Кларис была проклята совсем иначе. Я всем пожертвовал ради этой семьи. Я тебя об этом не просила. Нет, иди сюда, обниму тебя по-настоящему. Не плачь, солнышко. Вернись в прошлое. Как бы я хотела сделать это для тебя. Порознь мы были разбитыми неудачниками, но вместе создали чертовски хорошую картину. За Верховных. За Верховных. Все, что ты делаешь. Все эти вещи, что ты делаешь.